Теоретично є флот, компенси інженер, строїтель, у нас і строїтели, суході строїтели, то зайдуть, глянуть, що вони там робили, де вони які ремонт. Наші організації підбуткової території, яка належить та входить в оплату за обслуговування багатоквартирного житлового будинку, розташованого за адресою. Вулица Ива... Ивана Артемьича, да. на Можно я перебить. Да. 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 Будет нам представит документы да, Юристы будут проверять. Юристы вы выделять надо, чтобы выделила эта самая громада, выдела людей, кто будет представниками, что будет проверка. Ну, можно специалист. Ну специалист. Вот у нас юридический будет специалист. Я, я по юридическим вопросам. По юридическим, да. Бухгалтерский ну, и э, профессиональный какой-то представитель, который.

Да, люди жалуються, зробили колективне звернення до помічника народного депутата, що ви нічого не робите. гроші берете, а нічого не робите. От ми прийшли з вами якось так познайомитися ближче і задав пару питань. Я готов вислушати всі вам питання, відведіти по можливості. Вопросов нет. Все у нас самое юрист, у нас задать вам питание, да. что взагали, а далее там уже в частном, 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 частном питании задавать вам питание. Да, ну у нас общие вопросы по поводу тарифов. Были ли они доведены, доведены до споживача, ну, именно, для, то есть да. о тарифах, мы даже не знаем, какие тарифы установлены, потому что ваше предприятие э, ставит разные тарифы для разных э, районов города. Потому что я знаю, что в Жадневом районе э, ваша организация предлагала тарифы на порядок меньше, чем тарифы, установленные до да, Серцоманского района. Вот. Э, поэтому тоже возникает вопрос, мы тоже люди, почему так, и у нас все-таки как бы, рыночные отношения, мы не являемся заложниками вашей организации, поэтому мы можем... Какие-то свои предложения вносить, вы можете свои предложения вносить, поэтому и эти предложения должны быть рассмотрены, поскольку в нашем доме всего 10 неприватизированных квартир, исполком за наш дом решать не может. Поэтому как бы, ну, хотелось. Хотелось также проверить проделанную работу, потому что э, запрашивались акты выполненных работ, и немножко они не совпадали с э, наданным послу. Также нам интересует вопрос по поводу прибыденковой территории, потому что очень ну, те, которые выставлены размер пробудинковой территории на обслуживание железнодорожной он превышает даже размер. Ну, то есть наш дом стоит между другими домами, да, и как бы и, и те и те мы платим за уборку прибыденковой территории, но э, сама площадь прибыденковая значно превышает площадь, которая находится вокруг дома вообще. Более того, вокруг нас мы соседствуем с магазинами, которые также ну, оплачивают это все. И тоже вопрос возникает. Ну, Что касательно юридичного, нам... да, частного характера, вы нам на все вопросы отвечаете, а далее уже то. Сами, Давай, первый вопрос по поводу тарифов, кто их устанавливал. Тарифы были установлены в 2011 году органами местного самоуправления, то есть в комитет Близкой Комиссии и Рады. С этого момента тариф не менялся, то есть нашим предприятиям тарифы не разрабатывались. Наше предприятие по конкурсу было определено на послуг затримания будинку и будинковой территории, в том числе по адресу Корничука 19. Мы работая руководствуемся теми тарифами, которые были утверждены в 2011 году. То, что вы говорите, что тариф ежемесячно меняется, он на самом деле не меняется. То есть нормативный тариф остается такой же самый. Единственное, что согласно 869-го постановления Кабинета министров Украины по забеспечению единого подхода до по порядку формирования тарифов на жилого коммунальных услуг, мы обязаны выставлять начисления за фактически предоставленные услуги. То есть если нормативный тариф подразумевает предоставление определенного перечня услуг полного. Да? Если какая-то услуга, ну, к примеру, приведу, что там дворник болеет или дворник в отпуске, да, не предоставилась эта услуга. Соответственно, начисление не производится, и тариф, к примеру, при том, что там нормативный, там 3 гривны, да, к примеру, возьмем, да, выставляется в начисление 2,50. Вот. И естественно, что объем работ ежемесячно разный, и, и тариф фактически прыгает, но он ни в коем случае не превышает нормативный тариф. Это к вопросу про тарифы. То, что вы говорили в Шухневом наша организация не предоставляет услуг, мы не предлагаем никакие э, свои услуги в пределах. Жовтневого района не выходили с предложениями к людям с каким-либо тарифом. По поводу факта предоставленных услуг, то, что была разница, в, этом случае, ну, чтобы не доказывать сейчас, что все в порядке, да, это будет голословно, я готов взять распечатку всех работ, которые были выполнены по вашему дому за, период, за тот период, Совместно с вашей инициативной группой, вы определите там 2-3, сколько вам нужно да. человек, да, да, да. мы спустимся в подвал, зайдем на крышу, перемеряем размер кровли. Это не проблема, вы, с вашей стороны попрошу просто определить э, срок, э, дату, время, мы придем со своими представителями. Если, если не дай бог, что-то не сойдется, будет произведен перерасчет э, за эту услугу. То есть, согласно да, да, да. за домами, которые находятся на управлении в э, управлении. Ну, я как наша да, частная управляющая компания, э, таких нормативных документов нет, то есть взаимопорядная документация по такому дому отсутствует. Э, есть у нас э, момент, который мы руководствуемся, это... Сейчас, одну секундочку, я вам зачитаю как он... Правильно Называется это разъяснение э, Минрегиона по поводу того, как э, нам выходить из этой ситуации. То есть они предложили такой выход, что э, представителями организации управителя совместно с представителями дома делается акт за мироприбираемой территории. И э, этим актом мы руководствуемся при определении размера прямой территории и, соответ, соответственно, дальше какие начисления будут производиться. Э, по вашему дому, Корничука 19, имеется такой акт, он подписан жителям вашего дома. То есть мы можем его поднять. Э, Хотелось пред... бы увидеть. Вопросов нет? Кто подписал? Хорошо. Поднимем. Это так, серокопию вам предоставим. Да, да, да. Потому мне интересно, как на три подъезда можно иметь такую территорию. Нет, ну если Все быть гением в математике, конечно, можно. Там... вопросов нет, сейчас вообще бессмысленно. Да, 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 так, по поводу капитального ремонта. Капитальный, согласно из про утверждения тарифа на э, услугу содержания дома в придомовой территории. Вот, тариф по содержанию дома в придомовой территории заложен исключительно э, здесь не по точному ремонту по э, Наше предприятие не проводит э, капитальные ремонты. Соответственно, никаких накопительных фондов на капитальный ремонт не было и нашим предприятиям за период обслуживания э, никаких э, капитальных ремонтов по дому Камюшка-19 не производились. Э, по поводу документов э, Касательно того, что мы являемся управителем, по итогам проведения конкурса орган местного самоуправления опубликовал в изданиях СМИ информацию о том, кто является управителем, на каких домах. Мы готовы передать ксерокопию объявления. Это была размещена информация на их официальном веб-сайте. Есть решение того, что выйти из решения, чтобы определить управителям по конкурсу жилосоюз. В принципе, копию решения мы предоставим. Это не проблема. Я запишу. По поводу тарифа хотела бы, конечно, тоже интересное выступление, потому что исполком утверждает ограниченную жил тарифа. То есть тариф не может быть выше этой ножи, но может быть ниже. В зависимости от... ну, это то, о чем мы говорим. Да. То есть есть тариф нормативный и есть фактический. То есть, обслуживая ваш дом, мы не можем превысить нормативный тариф. То есть, если фактически является меньше, то мы готовы. Ну, нам надо дня два, в принципе, я думаю, поддельных домиков готовы.